Практически вся техника, которой мы пользуемся в быту, работает при помощи батарейки. Этот маленький предмет нам приносит столько удобства. Но наверняка мало кто задумывался, какой колоссальный вред может приносить использованная, выброшенная батарейка. Использованные батарейки относятся к опасным отходам. На каждой батарейке нарисован знак с зачеркнутой урной. Это предупреждение о том, что их нужно только утилизировать. Батарейки включают в себя опасные вещества – магний, ртуть, олово, свинец, никель, цинк, кадмий, которые способны аккумулироваться в организме, вызывая болезни. При сжигании батарейки выделяют специфические газы диоксиды, отравляющие людей. Они приносят огромный ущерб экологии. Во время разложения одна батарейка загрязняет 20 квадратных метров земли. На отравленной тяжелыми металлами почве не растут растения. Этот участок надолго остается бесплодным. Совершенно очевидно, что этот тип бытовых отходов он не может быть просто выброшен в окружающую среду. Потому что вот те две батарейки, которые я сейчас держу в руке, этого достаточно для того, чтобы 25 квадратных метров земли оказались загрязненными. Здесь находится целый ряд тяжелых металлов, в которые входит и медь, и опасные соединения, включая, литий. Потому что сегодня это достаточно высокотехнологичные изделия. Они используются в очень широком круге бытовых приборов сегодня. И в детских игрушках, аккумуляторные батареи сотовых телефонов. Это все является теми объектами, которые требуют к себе специального отношения, сбора и утилизации. В Абхазии, пожалуй, как и во многих странах, использованные батарейки выбрасывают вместе с бытовым мусором. Куда вы деваете использованную обычную батарейку пальчиков? Мусорник. А куда ее еще девать? Выкидываем. Выбрасываем. А вы не слышали о вреде батареек? Нет. Вообще-то их выбрасывают. Что, нельзя их выбрасывать? Да вы что? А что можно с ними делать? Чтобы не допустить загрязнения окружающей среды, Фонд поддержки культуры и образования «Республика идей» разработал проект, нацеленный на осведомление людей о проблеме утилизации батареек и сдачи их в специальные пункты приема. Проект поддержал Институт экологии. Проект осуществляется в рамках программы поддержки развития гражданского общества. Это совместная инициатива ЕС и ПРООН. Мы подали на грант, выиграли грант и с тех пор осуществляем проект. Проект идет уже около полугода, с января месяца. И сейчас такая финальная стадия, установка контейнеров и дальнейший сбор батареек. Помимо контейнера есть и информационная табличка. На ней указан QR-код, по которому можно перейти, и откроется карта с отметкой всех пунктов приема по городу. Карта в доработке, как только мы установим все контейнеры, она начнет свою работу. Проект включает в себя установку и обслуживание 50 специализированных урн по городу Сухум. Сейчас в некоторых местах и во всех столичных школах установлено порядка 35. Кроме того, в рамках проекта его авторы проводят среди школьников информационную кампанию для повышения их информированности. Специальная урна для использованных батареек установлена и на ГТРК. Теперь отсюда батарейки увезут на утилизацию. Одними из тех, кто очень часто пользуется в работе батарейками, являются наши коллеги, телевизионные операторы. Мы, операторы, всегда пользуемся пальчиковыми батарейками, поэтому раньше особо не задумывались о том, что это как-то может влиять на здоровье. Раньше мы в этой комнате, в операторской, мы все складывали в одну коробку. Очень долго оно здесь лежало, потом мы его выбрасывали в мусорный ящик, а сегодня уже есть специальная урна именно для батарей, куда их мы можем выбрасывать. В рамках проекта создания концептуальной схемы от сбора до утилизации бытовых элементов питания все собранные батарейки будут временно складироваться на территории Института экологии. И вопрос их дальнейшей утилизации будет зависеть от количества собранных отходов. Это пока пилотный проект, суть которого заключается в том, чтобы отработать механизм сдачи населением на специализированные пункты, причем делать это самостоятельно, затем все это собирать в одном месте и таким образом определить все те сложности, которые возникнут в процессе реализации этого пилотного проекта. Это даст возможность понять, с одной стороны, какой объем батареек
можно будет собрать у населения. Дальнейший ход будет понятен, что мы будем делать с этими батарейками. Пытаться, значит, утилизировать их на месте, создав специальный цех для переработки. Или же просто отправлять это в Россию или в какую-то другую страну, которая примет на переработку эти отходы. Если соблюдать все меры безопасности и пользоваться пунктами утилизации, то такого вреда экологии не будет. Необходимо серьезнее относиться к вещам, которыми мы пользуемся в обиходе, и после их службы, не задумываясь, выкидываем в мусорное ведро. Алика Трапшина, Алагухава, Абхазское телевидение.